В целях реализации программы энергосбережения и повышения энергетической эффективности в муниципальном автономном общеобразовательном учреждении города Владимира средняя образовательная школа номер 14 проведено энергетическое обследование, зарегистрирован энергетический паспорт, заключен энергосервисный контракт с компанией ЗАО «H2O технологии город Москва», направленный на сокращение холодного потребления воды на объекте. В 2013 году вступил в силу энергосервисный контракт на теплоснабжение между школой и ООО «Энергомастер», направленный на снижение потребления тепловой энергии. В рамках программы проведены мероприятия по повышению тепловой защиты здания. Проведен ремонт кровли второго блока здания, отремонтированы фасады, и цоколь здания. Произведена замена 140, это 56% старых изношенных оконных блоков на новые с низкой теплоотдачей. В соответствии с правилами эксплуатации электроустановок, в целях снижения потерь в электрических сетях были заменены разводные электрические линии с алюминиевыми жилами на медные, произведена замена осветительного оборудования с лампами накаливания на оборудование с энергосберегающими лампами. В настоящее время в целях снижения потерь в тепловых сетях произведена замена более 50% разводящих сетей теплоснабжения и их утепления. После установки узлов учета тепловой энергии расход на коммунальные платежи в первом полугодии 2013 года сокращен на 30% по сравнению с первым полугодием 2012 года. Таким образом, комплексное внедрение энергосберегающих технологий позволило существенно сократить потребление топливно-энергетических ресурсов, сэкономить бюджетные средства города, выделяемые на энергоресурсы, обеспечить требуемые нормативные и комфортные условия пребывания в помещениях школы.